Убираем кашель любой сложности. Уже начинаются холода, и грипп приходит вместе с ним. Этот народный способ поможет защитить вас и вылечить от любого кашля. Способ полностью натуральный и проверен временем. Для приготовления напитка потребуется яичный желток. Добавьте туда половину чайной ложки соды, 1 чайную ложку меда. Хорошо перемешивайте и добавляйте в стакан теплого молока. Далее в молоко добавьте чайную ложку сливочного масла. И после остается самое важное. Об этом я рассказал в своем телеграм-канале. Жду вас там и буду рад ответить на ваши вопросы, а также расскажу, как пить такой напиток, чтобы точно помогло.